Всем привет, меня зовут Лиза, а это Глеб и Пингвинчик. И это наш влог о поездке в Японию на цветение сакуры. Это уже вторая наша поездка. Первый раз мы ездили в прошлом году в мае на остров Кюсю, а в этот раз побывали в Нагано, Мацумото и Ниигате. Мы живем в Новосибирске и летим в Японию через Пекин. До Пекина мы долетели примерно за 4 часа. Теперь у нас здесь пересадка около 5 часов, и потом лететь до Токио еще 3. Наконец-то смогли попасть в красивейший сад в аэропорту Пекина. В прошлый раз он был закрыт из-за ураганного ветра. Едим лапшичку и улетаем. Китайская еда, конечно, очень своеобразная. Прилетели в Токио, в Ханэду. В Токио мы переночуем и завтра поедем в Нагано. Закупаемся чаечком. Как же я скучала по автоматам с напитками. В Нагано поедем на Шинкансене. По пути хотим сделать остановку в городке Такасаки. 20番線の列車は11時8分発の那須の257号郡山駅です。お待たせいたしました。あと1分ほどで発車時刻となります。本日も国立新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は秋田間長野 Пересаживаемся на локальный поезд. В Такасаки мы приехали в храм Дару. Вот это куклы Дарума. Покупаю амикудзи. Это предсказание о будущем.
обедаем удоном. А на десерт мороженое из матчи. Мы обожаем матчевое мороженое, но найти насыщенно матчевое и не сладкое не так-то просто. А это как раз оно. Продолжаем наш путь в Нагану. Сегодня наш первый полноценный день в Японии. Вчера мы прилетели в Токио и переночевали, а сегодня утром из Токио приехали в Нагано, где мы проведем следующие 8 дней. По пути в Нагано мы заехали в городок Такасаки, в храм Дарум, и купили себе подарили. Я взяла себе черную, а Глеб более классическую красную. Дарумы изначально вот такие без глаз. В Даруме нужно нарисовать сначала правый глаз и загадать желание. Стремясь открыть свой второй глаз, Дарума будет стараться исполнить это желание. И когда оно исполнится, нужно нарисовать и второй. Я пока не придумала, что загадаю. После этого японцы обычно относят Даруму в тот храм, где ее купили. И раз в год, по-моему, на Новый год, всех Дарум в этом храме сжигают. Довольно жестоко звучит, но ладно. А с обратной стороны у нее вот здесь защитный амулет. Второй день в Японии, и сегодня мы едем гулять в горы. Обещают очень солнечный, жаркий день, плюс 25, так что погнали. В горах все еще лежит снег, несмотря на плюс 25 и яркое солнце. Невероятные кедры. К сожалению, проход дальше в это время года закрыт. Будем теперь спускаться вниз по горе, заходя в храмы по пути, а в горы мы доехали на автобусе.
На обед мы пришли в лапшичную, где подают собу. Это гречневая лапша. В начале поездки я думала, что буду ставить блюдам оценки, но быстро поняла, что в Японии настолько вкусная еда, что кроме десяток других оценок тут не будет. Поэтому, знаете, вся еда, которую вы здесь увидите, была невероятно вкусной. Ждем автобус, возвращаемся в Нагано. Пойдем еще прогуляемся по городу. Играли в выход 8. Когда первый раз мы шли по этому переходу, из поворота вышел мужчина в костюме. Полное погружение было. Фух, выбрались. Завтракаем сезонным парфе с сакурой. Сегодня мы едем в Рокан на горячих источниках. Погода очень дождливая. Сегодня третий день в Японии. Мы приехали в онсенную деревушку Аоки, остановились тут в Рёкане. Сегодня довольно холодный день, плюс 8, сильный ветер и дождь, поэтому здесь достаточно прохладно, потому что это старинное традиционное здание. Я вот здесь греюсь под катацу. Мы уже сходили в онсен и ждем ужин. Давайте пока я покажу вам наш номер в Рёкане. Номер довольно большой. Весь этот коридор — его часть. Тут вид на сакуру. Чайная комната с катацу. Очень тепло под ним сидеть. Спальня. Поскольку сегодня холодно, тут двойной матрас и двойное одеяло. Тут зона с чаем и кофе.
ванна, туалет, душ. Ванна никак не обогревается, поэтому немного прохладно здесь. Но есть горячая вода. В Рюкане в прошлую поездку была только холодная. Хорошо, что тогда было уже почти лето. А тут обеденная комната. Вид на наш Рюкан. Мне очень напоминает бани из занесенных призраками. Вот такие юкаты тут дают. Ужин кайсейки. Много разных закусочек. Набе с собой и грибами. Сашими из рыбы и даже из конины. Это был очень сытный ужин, мы с трудом все доели. Попросили десертик принести в чайную комнату. Сегодня была очень холодная ночь, где-то около 0, может быть даже еще холоднее. И температура в помещении здесь практически не отличается от улицы, то есть здание никак не утеплено. Из обогрева здесь газовый обогреватель, поэтому на ночь его оставлять небезопасно. Соответственно, мы спали при 0 градусов, но на удивление мы вообще не замерзли. Ну, то есть, да, пришлось надеть вообще всю одежду, которая была. И мы спали на футонах на полу, но у нас было 2 одеяла. И поначалу даже было немного жарко. На мне юката и вот утепленное кимоно, и сверху у него еще утепленная жилетка. Это все тут дают, плюс еще термобелье из Юникло, так что в целом мы даже не замерзли. Вспомнились времена, когда я ходила с друзьями в походы, и как мы спали в палатках при такой же температуре. Вот здесь, с этой стороны, это раздвижные деревянные перегородки. Да, то есть это даже не сплошная стена, и в щели здесь довольно сильно задувает. А с этой стороны бумажные сёдзи, и прямо за ними спальное место. Идем в онсен. Помимо общественных, здесь есть 2 приватных онсена с разной водой. Вчерашний был очень вонючий. Вода здесь в онсенах не горячая. Онсены бывают разной температуры. И вчерашний был теплый, а этот даже немного прохладный.
Перед завтраком пьем чай. Завтрак тоже набе, но уже с тофу. К рису очень вкусная посыпка с настоящим васаби. Еще раз пьем чай и собираемся. Сегодня мы едем в музей яблок. Чудесно провели время в Рюкане. Идем на автобус, где-то минут 30 идти. Едем на автобусе. Потом на поезде. А потом снова идем пешком минут 40. И вот мы в музее яблок. При музее есть кафе, вкуснейший сок и яблочный пирог. Возвращаемся в Нагано. Пятый день в Японии, и мы решили сделать его сегодня более лайтовым, никуда не поехать. Поэтому сейчас мы пойдем есть какое-то супер крутое клубничное парфе за очень много денег. Потом сходим в главный храм Нагано и будем гулять по городу, любоваться сакурой. Сегодняшний лук. Мое прекраснейшее свадебное платье из дикого шелка с сосновыми ветвями. Винтажная хаори. И рюкзак-цветок. Завтракаем. Та-дам! Клубничное парфе. Каждый слой новый вкус и новая текстура. Это очень круто. Но, конечно, многовато желешек. Японцы обожают желе, а мне оно не очень нравится. Это
в Микудзе вот так вешают. Если попалось плохое предсказание, его можно оставить в храме, чтобы оно не сбылось. Несет, горящий. Как у Тарковского. Перерыв на сладости. Матча. Матчевое мороженое с пастой из сакуры и данго. Это маленькие рисовые колобки. Пришли любоваться сакурой в небольшой парк. Нам очень повезло в этой поездке застать полное цветение. Нагулялись и возвращаемся в гостиницу. По пути остановочка в фотомагазине. У Глеба сломалась крышка на объектив.
Вечером вышли поесть рамен недалеко от станции. Спасибо за просмотр. Увидимся во второй части.